здоровья, подписчики моего канала, зрители моего канала Честный обзор. Сегодня у нас на обзоре очень интересная вещь. Был я на рыболовной выставке на стенде Мегатекс, и мне понравилась универсальная сигнализация. Значит, эта универсальная сигнализация шла вот в таком вот интересном чехольчике. Вот. Открываем мы его, и в принципе сама сигнализация. Сигнализация называется MOPS. Вот. Это производственная компания Megatex. Я делал обзоры. Значит, идет к ней пояснительная инструкция с гарантией. Все очень хорошо расписано, доступно и все. Значит, для чего она нужна? Эта сигнализация применяется для охраны периметра лагеря, для охраны лодки, для охраны, допустим, прицепов, там, скутеров, сумок, ну, чего хотите. Она применяется, она срабатывает от того, что ее кто-то затронул. Вот. Также эта охрана применяется для подачи сигнала SOS, то есть если с вами где-то что-то случилось, либо вы потерялись, можно нажать кнопку, и будет идти звуковая сигнализация довольно-таки долго, и вас смогут найти, либо там, если вы на лодке где-то на воде, подать сигнал бедствия. Еще, как заявляет производитель, они заложили сюда звуковой сигнал, отпугивающий как и человека, в принципе, так и диких животных, и стаю собак. Я потом включу, продемонстрирую, как работает. Вот, значит, что у нее есть? У нее здесь есть 4 разных режима. То есть при нажатии первой кнопки появляется сигнал SOS включения. Вот, если вы кнопку зажимаете, появляется охрана. Потом еще раз зажимаете кнопку, чувствительность у нее увеличивается, уменьшается. То есть если она у вас где-то в лодке, допустим, там лодка колышется на волнах, чтобы она не срабатывала, можно уменьшить чувствительность. Есть, показывает она емкость батарей, сколько осталось батарей, значит, вот, сколько осталось батареи. Можно поменять батареи, если вы куда-то едете вдруг в поход. Вот, и функция выключения. Здесь стоит динамик, сверху стоит кнопочка, дисплей. Вот здесь все прописано, и сзади она работает от 3 батареек. Как заявляет производитель, она может работать довольно-таки длительное время, и в режиме охраны она может, как сейчас они заявляют, сейчас я вам вот даже скажу, сколько она может находиться. Она может находиться больше 3 месяцев в пассивном режиме охраны. То есть это она у вас где-то лежит, но если кто-то там подошел, ее затронул, она сигнализирует. Не обязательно ее ложить, допустим, привязывать там к скутеру или к лодке, или, допустим, там к прицепу или в машине. Здесь вот есть вот такое колечко. За это колечко можно привязать как проволоку, леску, и вы можете весь периметр оградить. Если там кто-то, дикий зверь или человек подходит, задевает леску, сигнализация сдвигается с места и сразу начинает сигнализировать. Вот. Удобная очень вещь. Вот. Значит, после постановки на сигнализацию у вас есть, по заявлениям производителя, значит, сейчас скажу, 25 секунд для того, чтобы вы ее положили, вот, и она становится на сигнализацию. Если кто-то тронул ваши вещи, либо вскрыл там ваш дом, она в течение 40 секунд сигнализирует, подает сигнал. По истечении 40 секунд она переходит, если никто не тронул, дальше она переходит в режим ожидания, то есть становится в режим охраны. Вот, вот такая вот штука. Сейчас на минутку включу. Звук у нее, конечно, очень сильный. Вот, очень сильный. И слышно, я сейчас уменьшил громкость наполовину. Если громкость не уменьшать, то, ну, очень она громко работает, и можно увидеть. Вот.
Поэтому вот такая интересная штука, ее можно даже носить в кармане. Сейчас много стай собак, которые нападают там на людей диких. То есть если вы ее вдруг и включите, вы в любом случае вы отпугнете от себя животных и будет вам добро. Еще раз напоминаю, эта сигнализация называется MOPS, это производственная компания Megatex. Спасибо большое за то, что смотрите мой канал, подписывайтесь, до новых встреч!